Здравствуйте! Сегодня мы на автомобиле 2108 будем убирать вот такой вот такой вот дефект. Вы, э, вырвало э, стакан стойки. Так вот, новая запчасть. Мы ее будем уваливать. Для этого нам нужно снять вот эту штуку снять колпак красивый колесо э, защит э, и саму стройку э, амортизатора. вот так вот у нас все вышло так, машина на козелок. такая маленькая дырочка. Наш новый стакан. И сразу берем рунт и внутри здесь все грунтуем. Грунт. Ну и можно дополнительно усилить сваркой. И здесь уже было вот видно раньше уже ремонт был но скорее всего что не меняли вот этот стакан сейчас я вот это все вырежу будем ставить новый стакан вот так вот у нас вышло хорошего металла. Вот. пришлось снять вот эту боковину. теперь берем наш порунтованный стакан. Подгоняем его. Здесь между стаканами я на другой машине замерял, Это должно быть 94 сантиметра. Ну, а высоту мы его возьмем вот отсюда, до верха стакана, с этой стороны. Ну, и так, и так же самое с этой стороны. Вот так я прихватил здесь получается вот это отверстие под амортизатор да, должна быть напротив вот этих вот болтов крепления сидения с задней <coughs> спинки здесь я замерил расстояние между стаканами совпадает ну, и, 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 и высота здесь и, и здесь и после этого ну, рых выбатываем чтобы уже у нас такой никуда не ушел ну и будем заваливать вот эти вот верочки здесь я дел, делаю так вот из бумаги делаю эскиз вот, вот. А, а потом переношу на, на, на металл и, и уже уже э, ну увариваю. Ну и, и так само здесь. Тут на начало помогаю, потом переношу на металл и завариваю. И так намного. Нам легче быстрее. Вот получилась такая у нас деталь. Дырочка. Вот так вот сюда стоим сейчас и варим. Ну а потом, потом все так же сюда. И металл до суть, я же мой, ну тут у меня такие вещи есть. Вот так вот беру. И, и, и ну, обойма из подшипника. Вот, вот. вот так вот одеваю и все. И кучи. Вот так вот у меня вышло. Сейчас этой болгаркой позачищаем, погрунтуем. Будем собирать обратно. А так вот у нас вышло из-под низа. эти места ну, молотком подгинаем после этого грунтуем, и ждем пока высохнет грунтовка, а потом замазываем мастикой. Вот так это все получилось <coughs> после грунтовки. теперь рундока подсохнет и будем собирать все в обратной последовательности. Вот такой <coughs> у меня мастика. Сейчас. Вот так я вот. все замазал. А вот теперь буду все собирать. Все собирать назад. Все. Всем удачи. До